Сын австралийца Мэла Морроу, восьмилетний Пэттон, однажды вернулся домой с улицы не один, а с худым, грязным и явно обессиленным рыжим котом. Он нашел его во дворе, и сердце мальчика не позволило ему пройти мимо. Кот выглядел очень несчастным, его шерсть свалялась, а взгляд выражал усталость и страх. Пэттон не раздумывал ни секунды, он взял животное на руки и принес домой, надеясь, что родители разрешат оставить его. Но не все оказалось так просто. В доме уже жили два кота, и взрослые не хотели заводить третьего питомца. Они пытались объяснить мальчику, что уход за животными требует времени и сил, а еще, что новым котам бывает сложно уживаться друг с другом. Однако Пэттон был непоколебим. Он убеждал родителей, говорил, что коту некуда идти и что без их помощи он может не выжить. Видя такую настойчивость, родители в конце концов сдались и позволили коту остаться. Так в доме появился новый член семьи, которому дали длинное и забавное имя – Мит Джей Ниндзя. Уже на следующее утро Мита отвезли к ветеринару. Врачи тщательно осмотрели кота, проверили его на наличие инфекций и заболеваний, а затем установили ему идентификационный чип. К счастью, серьезных проблем со здоровьем у рыжего найденыша не обнаружилось, и он смог спокойно вернуться домой. Пэттон был несказанно рад, ведь он уже успел привязаться к новому питомцу. Хотя в доме уже жили два других кота, именно Мит стал для мальчика настоящим другом. Они проводили вместе много времени, играли, отдыхали и даже засыпали рядом друг с другом. Так прошло 4 года. Мит полностью освоился в новом доме, превратился в здорового, упитанного и веселого кота. Однако счастливая жизнь семьи Морроу неожиданно омрачилась страшной новостью. У 12-летнего Пэттона диагностировали рак. Для всей семьи это стало тяжелым ударом. Мальчику предстояло пройти через сложное лечение, и он вынужден был провести несколько месяцев в больнице, где ему делали химиотерапию. Когда Пэттон наконец вернулся домой, он был слаб, его тело уставало от малейших нагрузок, а волосы почти полностью выпали. В этот момент Мит проявил себя с совершенно другой стороны. Едва мальчик переступил порог дома, как кот подбежал к нему и больше не отходил ни на шаг. Он ложился рядом, напевал ему свои мурлыкающие песенки, согревал его своим теплом и даже делал массаж лапками. Врачам и родным казалось, что Мит понимал, что его маленький хозяин болен, и всеми силами пытался помочь ему справиться с болезнью. Несколько месяцев кот буквально жил возле Пэттона. Он спал рядом, провожал его в больницу, встречал после процедур, а по ночам, если мальчику было плохо, нежно касался его лапой, как будто спрашивал: «Ты в порядке?». Родители не могли нарадоваться такой преданности, ведь Мит не просто находился рядом, он, казалось, действительно поддерживал Пэттона в его борьбе. Время шло, лечение дало свои результаты, и болезнь наконец отступила. Пэттон постепенно начал возвращаться к нормальной жизни, и его лучший друг Мит продолжал быть рядом. Сейчас Пэттону уже 19 лет, он вырос, но по-прежнему не расстается со своим верным питомцем. Они по-прежнему лучшие друзья, как и в детстве. Мит отвечает Пэттону такой же искренней любовью. Несмотря на прошедшие годы, он не забывает, что когда-то мальчик подарил ему дом, заботу и дружбу. А еще, возможно, он помнит страх того, что когда-то мог потерять своего любимого человека.